Что касается сегодняшней игры, то игра, в принципе, сложилась по нашему сценарию. Мы завладели инициативой с первой, с первой четверти, и, в принципе, эту инициативу не отдали в течение всей игры, хотя были моменты именно такие, которые дали слабинку, поведя в счете с разницей 20 штук, но э -э, потом собрались и, в принципе, доиграли до директорологического завершения. Э -э, хочется, от, хочется отметить сегодня в принципе всех ребят основного, основного со стартового состава. Плюс э -э, у нас появился новый игрок Жужа Александр, перешедший к нам из Венеции из Убров, с которым мы сегодня сейчас. И э, по первой игре да, показатель был такой, когда он вышел первый раз, то, конечно, было ощутимо его я не знаю, волнение, что у него не войдет, как бы, новая команда и провел только пару тренировок вместе с нами и играл против той команды, был, в э, которой был, был с начала этого чемпионата. Было видно заметно у него нервозность и небольшая растерянность, но со второго площадку, как бы потихонечку уже вбился в коллектив, я считаю. В принципе, забил 16 очков. Конечно, в любом случае, я знаю, как он играл, и мы ожидаем от него более сильной игры, чем показал он сегодня. Ну, будем над этим работать и стараться. Я думаю, что это принесет результаты. И что касается Сергея Собоцкого, как бы лидером команды уже в и в принципе оправдывает на сегодняшний день все наши ожидания, то, что мы хотели.